Ух ты! Ничего себе! Блин. Вот мой скрадок. Заглох мотор. Фу, добрался. Такие вот у меня чучела. На Озоне покупал.
Так, течение вот так, она будет вот так. О, отлично. Если сейчас ее не утянет. Пойдет. Чуть поправим. Так, вот сюда надо сейчас привязать. Я сегодня взял стяжки. Он не понял, уже вскрыты. А, нет. На грани. Так. Ну тут со стороны ног я не очень-то замаскировал. Что такое?
Все. Так. Ну, в принципе, я готов. Так, ружье. Вот так еще кладу, типа для маскировки тоже. Как вот этот болтающийся хобот, возможно, не очень. Так. Патроны вот эти самодельные. Здесь 6 дробь. 6 или 7, как-то так. Нет. Да, 6. Так. Вот это надо убрать. Так, сейчас я шапку переодену. Есть такая вот у меня кепка. Маскировочная. Так, все, даем команду селезням.
Как так-то? Увидел он меня. Блин. А в лед не попал. Хотя, в принципе, расстояние было хорошее. Блин, так классно все было. Так хорошо подсел, блин.
Не пойму, взял, нет. Да, взял. Взял. Что это? Хорек или что это? Или это норка? Ух, ё-моё. Вот это я ему дал, блин.